полемизирует относительно правописания, относительно орфоэпии, то есть произношения. Язык изменяется, и такое ощущение, что украинский язык, даже не язык, а языковеды, скорее всего, не выработали еще четких норм языковых. Во многом это связано с тем, что в украинском языке, допустим, нет такого очень четкого ударения. По словам ученых, изменения в язык вносят и нормы правописания. На Украине сегодня спорят о том, каких правил письма необходимо придерживаться. Сейчас обучение ведут на основе свода о языке 1933 года. В Приднестровье образование на украинском получают около 800 учащихся. Более 13,5 тысяч школьников изучают украинский язык в качестве иностранного. Мы встречались с учителями Приднестровье, которые преподают украинский язык и литературу. Мы знаем их проблемы, мы должны эти проблемы совместно решать, обеспечивать их научной литературой, художественной литературой. В первую очередь имеется в виду произведение ⁇ Классическое наследие ⁇ подарок университету представители Украинской академии наук привезли 8 репродукций. Картин Тараса Григорьевича Шевченко и несколько десятков книг. В основном это учебники и методические пособия по литературе, истории и языкознанию.